Сколько реально стоят ремонтные работы в 2026 году? Сохраняйте актуальный прайс, чтобы планировать бюджет. Гипсовая штукатурка обойдется 800 рублей за квадратный метр, а цементная в 1000 рублей. Демонтажные работы считаем по полу, от 1500 рублей за квадрат. А штукатуривание откосов выйдет от 1000 рублей за погонный метр. Дальше идет подготовка стен. Под обои от 700 рублей за квадратный метр. А вот идеальная подготовка под покраску стоит дороже, от 2000 рублей. Плиточные работы, простой формат и базовая раскладка обойдутся в 4200 рублей за квадрат. Обычная цементная затирка уже входит в эту стоимость. А вот за надежную и долгосрочную эпоксидную нужно закладывать еще 1000 рублей за квадратный метр. Если хотите, чтобы мы сделали вам ремонт по оптимальным ценам, пишите нам, подписывайтесь. Каждый день рассказываем о том, как мы делаем ремонт.